В детской музыкальной школе состоялось мероприятие «Посвящение в музыканты». Ведущие и участники данного мероприятия рады были поприветствовать гостей, пришедших на этот праздник. Добрый день, добрый вечер, уважаемые родители и гости. Мы рады вас приветствовать в нашей уютной музыкальной школе. Сегодня у нас праздник «Посвящение музыканты». Сегодня мы окунемся в удивительный мир музыки, познакомимся с различными музыкальными инструментами, увидим и услышим, как они звучат. И самое главное, мы посвятим ребят музыканты. Это мероприятие занимает особое место, так как дает возможность ребенку ощутить себя частью коллектива, осознать значимость музыкальной деятельности, в которой он пока что делает первые, но очень стремительные шаги. Юные музыканты поприветствовали стихотворениями своих родителей и гостей, собравшихся в музыкальном зале. То вдруг гамма пробегает, то соната, то этюд, а сегодня ожидает музыкальный нас дебют. Много мудрых педагогов и директор во главе. Каждый день ребята учат музыке и красоте. Ведь не просто научиться песни петь или играть. Нужно очень потрудиться, чтобы музыкантом стать. Для девчонок и мальчишек музыка это дом. Нас здесь любят шалунишек, все мы дружно здесь живем. Репетиции, концерты, гранты, конкурсы опять. Все всегда мы успеваем, все умеем совмещать. Путь посвящения в юные музыканты был непрост. Ребята первых классов разгадывали загадки. Ведущая также проверила ребят на знание музыкальных размеров, с чем первоклассники отлично справились. Ребята показали, насколько хорошо они знают итальянские символы. Этот знак означает? Правильно, на итальянском это форте, а на русском? А теперь скажем громко. Но нам еще нужно голоса поберечь, у нас еще есть знак. А это что за знак? Вот скажем так, как нужно сказать. Молодцы, постарались в силу своих голосовых связок. Фортиссимо. Это как надо играть? Очень громко. Молодцы. И показывали умение быстро ориентироваться в динамических оттенках. Жил кот Корнилий. Ленивый был кот. Острые зубы и толстый живот. Он очень тихо всегда он ходил. А теперь как? Громко, настойчиво кушать просил. Но как-то раз видит сон вот такой. Будто затеял с мышами он бой. Громко крича, он их всех исцарапал своими зубами когтистую лапой. В страхе тут мыши тихо взмолились. Ох, пожалей, пощади, сделай милость. Тут очень громко воскликнул кот. Брысь! И в рассыпную они понеслись. Молодцы, ребята! Вы справились и с этой задачей. Ребята дружно согласились поучаствовать в праздничном концерте и поддержать старших товарищей музыкальной школы. Сейчас, ребята, я предлагаю вам поучаствовать в концерте и показать то, чему вы научились, а также и посмотреть на ребят, которые уже учились здесь раньше вас и перешли во второй, в третий и в другие классы. Готовы принять участие в концерте? В час посвящения миру музыки октябрьский день прозрачен, чист. Блестит рояль торжественностью глянца, идет на сцену маленький артист, или вернее артистка. Я приглашаю на сцену Наташу Сергееву, ученицу первого класса. В прошлом году она уже училась в подготовительной группе и сегодня готова порадовать нас своим выступлением. Первоклассники достойно выступали на большой сцене музыкальной школы наряду со старшими товарищами.
Спасибо, Арине. Благодаря юным музыкантам других классов и преподавателей первоклассники услышали профессиональное исполнение солистов и ансамблей на таких инструментах, как баян, домра, гитара, скрипка, балалайка, аккордеон. Инструментальная часть концерта завершилась, после чего на сцену пригласили хор первого класса под руководством Светланы Васильевны Жураевой. Хор весело и задорно исполнил песню «Здравствуй, первый класс», появившуюся в результате плодотворной работы преподавателей Аллы Михайловны Коровиной, Марины Васильевны Гончаровой, Зинаиды Васильевны Боровковой. Oh,
восторгом и неподдельной радостью осветились лица ребятишек при появлении главной царицы праздника – Ее Величества Королевы Гармонии. Дружно, внятно, четко и гордо ребята обещали ей быть достойными звания музыканта. Ежедневно заниматься, не лениться, а стараться. Обещаем? Обещаем. Ну, да, будем скажем так. 3-4. Да. Ре. Учить гаммы и арпеджио. И быть первым по сольфеджио. Да. Ми. Дома делать все задания. Да. Фа. Приходить без опоздания. Да. Соль. Не кричать. Не шалить. Да. Ля. Крепко музыку любить. Да. Си. Ты никогда не будешь долго спать. Да. И обещаешь настоящим музыкантом стать. А теперь 3 раза говорим обещаем. 3, 4. Обещаем, обещаем, обещаем. А если нарушу я клятву свою, тогда я молочный свой зуб отдаю. Тогда буду вечно мыть я посуду, и на компьютере играть я не буду. Ребенком всегда идеальным я буду. И клятвы моей никогда не забуду. Обещаете? Молодцы. Отныне вам присваивается звание юного музыканта. Обещание дали и родители первоклассников, обязуясь быть верными помощниками своим детям и преподавателям. В завершении торжественного мероприятия ученица музыкальной школы прочла стихотворение, а ведущая концерта Галина Геннадьевна Тарасова предоставила слово хозяйке музыкальной школы, директору Лиане Анатольевне Андреевой. Нас сегодня посвятили музыканты, это класс. Мы вам точно обещаем, что не подведем мы вас. Это звание музыканта гордо будем мы носить, и родную музыкалку будем больше всех любить. Я была сегодня удивлена, приятно удивлена, как вы за такой короткий срок выучили итальянский язык. Это просто удивительно. Уважаемые взрослые, давайте мы поаплодируем нашим замечательным первоклассникам. Вы молодцы. Ребятки, со всеми испытаниями вы справились. И я от всей души желаю вам, чтобы учеба в нашей детской музыкальной школе была для вас приятной, радостной, чтобы вы нашли здесь себе хороших друзей. Учитесь хорошо, а мы вам всегда поможем в этом. Ну и какой же праздник без подарка? И подарки тоже от нас, от меня, от наших преподавателей. Вот такие замечательные словарики, где и музыкальные термины, где вы увидите и запомните много всего интересного. И самое главное, что здесь, в этих словариках, в этих буклетах, есть гимн нашей детской музыкальной школы. Я надеюсь, что вы его выучите на уроке хора, на уроке сольфеджио и будете выступать с нашим гимном. С праздником, дорогие ребятки! И вас, дорогие наши родители! Эти слова наставили, подбодрили и вдохновили всех присутствующих своим теплом и оптимизмом. Лиана Анатольевна также подарила ребятам небольшие буклеты в подарок, основной ценностью которых был гимн школы, написанный также педагогом музыкальной школы, членом Союза композиторов Чувашии Коровиной Аллой Михайловной. Слова гимна написаны Татьяной Владимировной Тихоновой.